Расположитесь так, чтобы вам было максимально удобно. Расправьте руки и ноги, если они сейчас скрещены. И уделите немного внимания своим внутренним ощущениям. Но это возможно только тогда, когда вы ничем не заняты и ни о чем не думаете. И вы можете сосредоточить ваше внимание на дыхании и ощутить каждый вдох и выдох. Послушайте ваше дыхание. Как воздух входит на вдохе в ваши легкие и выходит на выдохе. Да, хорошо. А сейчас попробуйте дышать по-другому. Ведите счет на вдохе от 1 до 4. Затем задержите дыхание, считая от 1 до 8. И выдыхайте, ведя счет снова от 1 до 4. И получится схема 4, 8, 4. И сделайте так 10 раз. А я подожду.
И расслабляясь дальше, вы можете просто слушать мой голос. Но не только слушать, но и слышать. И в этом всегда есть разница – слушать и слышать. И кто-то обычно просто слушает, а кто-то слышит. Но в состоянии напряжения многие вещи слышать невозможно, которые так важно услышать, тогда как в расслабленном состоянии мы воспринимаем и слышим себя намного лучше и даже абсолютно. Но для этого надо расслабить полностью голову и тело и ни о чем не думать. И важно слушать меня, а слышать себя где-то там далеко. А еще бывает, что многие во время расслабления начинают двигаться, и кому-то хочется изменить положение тела, а у кого-то чешется нос или еще что-то. И вы можете это легко сделать, убрав помеху к расслаблению. Но сразу после этого вы расслабитесь еще больше. Как будто это действие углубляет состояние расслабленности вдвое. Или может втрое. Я не знаю. Но наступает момент приятной, глубокой расслабленности. И можно почувствовать, как расслабляются ваши веки. Они становятся настолько расслабленными, тяжелыми, что им не хочется двигаться. И в то время, как на вдохе можно почувствовать, как расслабляется макушка вашей головы, и с очередным вдохом расслабление расплывается по всей голове, заполняя все мышцы лба, щек, и расслабляются челюсти. Расслабление спускается вниз и заполняет вашу шею, заполняя каждую мышцу. И дальше можно ощутить, как расслабляются плечи, руки, локти, запястья, пальцы рук. И дальше расслабляется ваше туловище. Ваше дыхание ровное и спокойное. Расслабляется позвоночник. Это расслабление расплывается, заполняя позвонок за позвонком до самого копчика. И дальше можно заметить, как начинают расслабляться ноги, заполняя каждую мышцу
колени, ступни, пальцы ног, и наступает приятное состояние, в котором не хочется двигаться, в то время как мой голос ведет вас куда-то вдаль и вглубь, настолько глубоко, настолько вы хотите. И в то время, как вы слышите мой голос, а может быть, вы слышите шум за окном или слышите какие-то звуки или свое дыхание, а может быть, биение своего сердца. Вы расслабляетесь все больше и больше. И вы можете позволить себе погрузиться еще глубже, чтобы в состоянии этого приятного отдыха слышать мой голос и мысленно отправиться за ним куда-то далеко-далеко. И некоторые люди, закрыв глаза, видят темноту. Темноту, которая как мягкое покрывало бережно окутывает теплом и заботой. И когда вы так расслабляетесь в этой темноте, глаза привыкают к ней и начинают появляться какие-то интересные образы. И эта темнота уже не кажется такой темной и, возможно, даже интересной. Эти образы, увлекая, тянут вас за собой в этот интересный мир. И мне любопытно, представляли ли вы когда-нибудь себя маленькой песчинкой? И как это необычно почувствовать себя маленькой песчинкой, одной из миллиардов песчинок в безбрежном океане. И в то время, как на поверхности океана может бушевать настоящая буря, или может быть рябь, но маленькая песчинка, заброшенная в океан, опускается все глубже и глубже. И вот уже эта рябь и волнение, которые свойственны поверхности, остаются где-то далеко-далеко. А песчинка погружается все глубже и глубже, все глубже и глубже, постепенно опускаясь ко дну океана, в котором нет дна. И с каждым метром
становится все темней и спокойней. Там внизу, под толщей воды, уже ничего не тревожит. Все заботы, все бури остаются где-то позади или наверху, а песчинка продолжает свое путешествие. Путешествие на самое дно необъятного океана, до которого она обязательно достанет, потому что песчинка очень похожа на человеческое сознание. Она обладает индивидуальностью. Она живет и находится среди огромного пространства, необъятной Вселенной. И для того, чтобы услышать голос Вселенной, для того, чтобы прикоснуться к жизненной силе Вселенной, сознание должно на некоторое время успокоиться, опуститься на самое дно. И этой песчинке, которая подобна сознанию, не надо ничего делать, потому что она погружается сама собой, произвольно. И если песчинка будет что-то делать, то она замедлит свое погружение в царство покоя и безмятежности. И именно поэтому песчинка ничего не делает и ни о чем не думает, ничего не слышит и просто продолжает и продолжает погружаться. А сознание продолжает погружаться и растворяться все больше и больше, уходя в посторонний мир. Просто уходит и растворяется. И остается только мой голос. И этот голос ведет эту песчинку к осознанию, к истоку, к особенному состоянию безмятежного покоя, состоянию полного расслабления, гармонии. И продолжая погружаться в это приятное состояние, можно еще больше усилить свое расслабление. И можно согласиться погрузиться еще больше и глубже, и дальше, и позволить себе
пусть эти движения будут медленными или еле заметными. Они лишь означают, что вы на верном пути, и вы прикладываете усилия, не содержащие никаких усилий. Когда ничего не важно и ничего не нужно, ничего не слышно, и только одно расслабление, покой и безмолвие ума. И позвольте углубить это прекрасное состояние транса. И любой вдох углубляет еще больше это состояние. И, возможно, в этом состоянии вы вспомните какие-то моменты в своей жизни, когда вы чувствовали себя так хорошо, что оно вам запомнилось. Вы ощутите жизнь, силу и все то, что вы могли тогда ощущать в том состоянии. И пусть эти приятные воспоминания проникнут в каждую клетку вашего тела и наполнят вас этой прекрасной энергией. И пускай те самые приятные моменты вашей жизни, которые вам так приятно запомнились, те ощущения, чувства проникают глубоко в ваше подсознание и запрограммируют его на ощущение и осознание счастья, на силу, уверенность в себе. И пусть это произойдет прямо сейчас. И пусть та прекрасная энергия и это состояние наполненности энергией, живительной силой сопутствует вам всегда, в каждый момент вашей жизни. Когда вы захотите наполнить себя этим состоянием, полным жизни, радости и счастья. И понимая, осознавая, что из этих воспоминаний энергия напитывает все ваше тело, словно живительная влага питает дерево, большое, сильное дерево, которое может комфортно жить много лет, храня силу, здоровье и приумножая их, становясь сильнее
выше, напитывая живительной влагой каждую клеточку дерева. Как энергия жизни наполняет каждую клеточку вашего тела все больше и больше. Живительная влага проникает в каждую клеточку вашего тела. Ощутите, как это прекрасно. И все, что я сейчас говорю, вы хорошо ощущаете и осознаете. И поэтому сейчас, именно в этом моменте, это и есть истина. И в то время, как вы слышите мой голос, энергия жизни продолжает проникать в ваши руки и ноги, заполняя грудную клетку, спину и напитывает головной мозг. И я хочу вам сказать, что это очень приятно, когда так все хорошо. И в то время, как эти изменения в вашем теле проникли глубоко, очень глубоко в ваше подсознание. И мне любопытно, может быть, у этой энергии есть какой-то вкус или аромат. Возможно, это какой-то приятный вкус тропических фруктов или аромат свежих цветов. А бывает так, что остается от соленого морского ветра соль на губах. И это так напоминает вкус свободы и удовольствия. Ведь это так приятно вспоминать ощущение свободы. Это похоже на ветер. И он бывает самый разный. И если на секунду стать этим ветром, то можно многое понять и почувствовать, осознать, что у ветра нет границ и нет препятствий. Он бывает там, где хочет и когда хочет. И может дуть одновременно в самых разных местах. И в одном месте он дует сильно, тогда как в другом месте он дует слабо. И это происходит одновременно. Да, именно так. И он может быть сильным и слабым, жарким и холодным. Да, он бывает разным.
как наши эмоции и как мы сами. Но ветер всегда свободен. Его невозможно запереть. И ему невозможно запретить быть там, где он хочет быть. И невозможно заставить его дуть как-то по-другому, сильней или слабей. Это же ветер. И ветер не пытается никому угодить. Он дует так, как хочет, и настолько слабо или сильно, как хочет он сам. Ему невозможно приказать. Он всегда сам принимает решение. Ведь он свободен и независим. И ветер подчиняется только законам природы, но не людям и не чужим настроениям и пожеланиям. Так и все живое подчиняется только самой природе, Вселенной. А человек тоже часть самой природы, точно так же, как и ветер, как и все живое во Вселенной. Поэтому он может быть свободен в любых своих решениях, если только сам хочет быть свободен. И человек может быть по-настоящему счастливый только в состоянии истинной свободы. Свободы внутренней и внешней, когда он независим и волен выбирать. Так и у нас всегда есть выбор: быть свободными или нет, быть счастливыми или страдать, жить в семье или одному. И природа всегда примет ваш выбор и поддержит любое ваше решение. Ваш выбор, каким бы он ни был, Вселенная всегда поддержит, потому что Вселенная всегда желает вам добра и благополучия. И если для вас счастьем является страдание, боль, самоотречение, то она уважает ваше решение. И также, если вы выбираете счастье, любовь, деньги, здоровье, она также всецело поддержит вас в вашем выборе. Ведь для нее не имеет значения, что именно вы выберете, от чего именно вы будете счастливым. Но она всегда поддержит вас в вашем выборе и даст вам то, что вы выбираете, во что истинно верите. Но у Вселенной есть одна особенность. Она не слушает
ваши слова, но она слышит наши эмоции и ощущения, чувства, образы. И именно так мы с ней общаемся. На слова человека она не реагирует. Они для нее полный ноль. Поэтому так важно уметь ощущать и удерживать в сознании чувства, эмоции и ощущения радости, счастья, свободы. И только тогда она будет давать вам то, что вам нужно. И теперь сохраните эти приятные ощущения. Они помогут вам с каждым разом все глубже и быстрее погружаться в это состояние приятного транса. И вы можете взять столько времени, сколько вам захочется. И когда придет время, чтобы возвращаться из этого приятного транса, вы вернетесь бодрыми, отдохнувшими и в хорошем настроении, потому что с отдыха люди обычно возвращаются именно такими